Добрый день, дорогие коллеги. Я хочу прежде всего поблагодарить Владислава Викторовича и Светлану Михайловну за приглашение приехать, выступить. Мне очень приятно было приехать в Одессу. Я очень люблю этот город и благодарен вам за то, что вы пришли послушать. Мы знаем, что фибриляция предсердия это не жизненно опасное нарушение ритма, однако мы знаем, что это потенциально опасное, потому что очень возрастает риск инсульта. Известно, что инсульт при фибрилляции предсердий, он характеризуется особой тяжестью. Почему это происходит? Потому что тромбы, вот эти, которые обуславливают инсульт, они, тут плохо видно, поинтер плохо показывает, они формируются в ушке левого предсердия. Вот это ушко, оно по размеру как палец взрослого человека, поэтому тромб достаточно большой. И если он закупоривает сосуд, он закупоривает один из крупных магистральных сосудов. И площадь поражения головного мозга достаточно большая. Известно, что 20% инсультов заканчиваются смертью в стационаре, то есть летальностью, и у 60% столько инвалидизация. Вот это выживаемость больных после инсульта, вы видите две линии. Верхняя линия ⁇ это пациенты без фибрилляции предсердий нижняя ⁇ это с фибрилляцией предсердия. Так вот, выживаемость годовая у них в два раза хуже. Известно, что еще 14 лет назад, когда были первые рекомендации созданы, вот эта красная нитью проходит, что назначать антикоагулянты мы должны, несмотря на метод, каким будем восстанавливать ритм, как назначать. Если пароксизм длится более двух суток или мы не знаем, когда он начался, мы должны назначать в течение трех-четырех недель до кардиоверсии, обязательно продолжать после. Если же мы не можем проводить длительную предварительную антикоагулянтную терапию, есть ургентная ситуация, мы должны болюсно вводить гепарины, лучше низкомолекулярные, такие как лексан. Кому назначать антикоагулянты? Мы с вами знаем, что есть такая шкала, шкала чац сваск и, прошу обратить внимание, если уже был инсульт или ишемическая эмболия в анамнезе, то или транзиторный ишемия, это уже сразу 2 балла. Есть и шкала риска кровотечения при назначении препарата. Вот зеленым выделены те факторы, которые являются модифицируемыми на которые мы можем повлиять и снизить риск кровотечения. Что значит эта шкала? Она не значит, что мы не должны назначать препарат. Почему? Потому что фибрилляция предсердия такая болезнь, что иногда врачу морально проще не назначить. Не назначил, инсульт развился, ну жалко, не повезло больного, но попал он в такую плохую статистику. А вот если назначил и получил кровотечение, помогут врача обвинить, сказать, вот вы назначили, из-за этого это произошло. Если бы не было этого назначения, не было бы и проблем. Но мы с вами должны знать, что назначать мы должны обязательно, но должны более тщательно контролировать, потому что на одно большое кровотечение приходится 20 предотвращенных инсультов. Какой алгоритм существует сейчас? Вот вы видите, что мы должны посмотреть, клапанная или не клапанная фибрилляция. И в зависимости от этого имеем возможность назначить или варфарин, или новый пероральный антикоагулянт. Но бывают ситуации, когда мы не можем назначить ни варфарин, потому что не можем контролировать адекватно МНО, и пациент не может позволить себе приобрести новый пероральный антикоагулянт. В таких ситуациях, вот внизу тут плохо видно, но написано, что показано пациенту назначение комбинации ацетилсалициловой кислоты и клопидогреля плавикса для постоянного приема. Если мы говорим об ацетилсалициловой кислоте, то именно о какой? Существует специальная форма, это аспирин кардио, таблетка, которая покрыта оболочкой. Мы с вами помним, что раньше, когда мы назначали ацетилсалициловую кислоту, мы говорили, что ее надо разжевать, запить водой, лучше молоком, лучше это делать после еды то назначая спиринкардио, мы наоборот должны предупреждать, что раскусывать, разжевывать эту таблетку не надо, потому что эта оболочка, она растворяется уже в кишечнике, где кислая среда, и не будет никакого повреждающего действия на желудок и двенадцатиперстную кишку. Ну и опять-таки спиринкардио это доза. Вот метаанализ. Назначая цитосалициловую кислоту, мы стараемся предотвратить инфаркты, инсульты, смерть. Так вот, обратите внимание, максимальное снижение э, вот этих катастроф на треть было у пациентов, которые принимали э, препарат в дозе от 75 до 150 мг, а большинство, 95%, принимали аспирин-кардио в дозе 100 мг в сутки ну варфарин препарат э, испытанный хороший мы его назначаем и будем назначать но мы знаем что его надо титровать его нельзя дозировать миллиграммы на килограмм массы тела он взаимодействует с лекарствами, с тем же кардороном, золотым стандартом антиритмической терапии, его эффективность увеличивается. Очень многие пищевые продукты, все, что зеленое, зелень, грейпфрукты, они, зеленый чай содержат очень много витамина К, который мы хотим заблокировать. И пациент должен отказаться от приема этих, в общем-то, полезных вещей сложно мониторировать МНО. Поэтому появились новые антикоагулянты. Это ингибиторы 10 фактора ревороксабана, пиксабан, прямой ингибитор тромбина добегатран. И вот э, говоря о том, как, вот часто спрашивают, а какой из них лучше? Их нельзя сравнивать. Почему? Потому что они разные, и исследования по ним были проведены тоже разные. Вот четыре наиболее крупных исследования. Во всех этих исследованиях принимали участие клиники нашей страны. И вы видите, что в исследовании Rocket больные отличались тем, что большинство больных, 86%, имели три и более фактора по вот этой шкале, о которой мы говорили. То есть были более тяжелые пациенты. Ну и вообще говоря о реворксабане, мы должны сказать, что это первый таблетированный прямой ингибитор десятого фактора. Для нас важно, что у него фиксированная доза, мало он взаимодействует с другими лекарственными веществами и не требует проведения мониторинга, удобно назначать, не надо МНО определять. После чего ревороксабан, ксарелтон, так называется, вошел в нашу жизнь. После того, как было завершено вот это исследование Рокет, где было показано, что по сравнению с варфарином ревороксабан на 21% снизил частоту инсультов. И мы боимся осложнений. Так вот, кровотечение в жизненно важные органы, смертельные кровотечения и внутричерепные кровоизлияния у пациентов, которые получали ксорелта, были достоверно, вот видите, в, в, в правой стороне э, ниже, чем у тех, кто принимал варфарин. Кроме того, э, известно, что эмболии бывает не только сосудов головного мозга, но и в других органов и систем. Например, в правом предсердии тоже есть такое же ушко, откуда тоже тромбы могут вылетать. И они летят уже не в головной мозг, а в малый круг, в легкие. И бывает тромбоэмболии легочной артерии. Так вот, ревороксабан максимально по сравнению с другими препаратами на 77% снижает риск других системных эмболий. Кроме того, по этому препарату был проведен мета-анализ, большое количество пациентов, более 30 тысяч человек было включено по результатам контролируемых исследований и было доказано, что риск инфаркта у пациентов, которые принимают XRL, уменьшается на 18%. Таким образом, в наших рекомендациях, еще, кстати, за год до того, как это появилось в Европе, он был рекомендован всем больным для профилактики инсульта с фибрилляцией предсердия. Ну и вопрос восстановления ритма. Если мы пациента готовим к восстановлению ритма, по этому препарату, это единственный из антикоагулянтов, было проведено специальное исследование. Его результаты докладывались год назад на конгрессе кардиологов. Две группы больных. Одним давали варфарин, как мы обычно делаем перед электрической кардиоверсией, другим давали ревороксабан. И вы видите, первичная эффективность, то есть снижение числа инсультов, вишемических атак, инфарктов, сердечно-сосудистой смерти было уменьшено на половину, на 50%. В том числе на 50% снижался риск инфаркта миокарда. И если говорим об осложнениях, то большие кровотечения уменьшались на 24%, а смертельные на 75%. И время, которое было необходимо для того, чтобы подготовить больного. Тем пациентам, кому назначали ревороксабан, им давали препарат, отчитывали 3 недели, это 21 день плюс 1, и э, восстанавливали ритм, 22 дня. Кому давали варфарин, им надо было еще 8 дней на титрование дозы, на подбор той дозы, когда МНО будет в диапазоне от 2 до 3. Поэтому в наших национальных рекомендациях сказано, что э, ксарелта в меньшем частоте, проценте частоте сочетается с большими кровотечениями и позволяет уменьшить срок подготовки к кардиоверсию. Что мы должны помнить, что если риск кровотечений по вот этой шкале, о которой мы говорили, 3 балла и более, если клиренс кретинина от 30 до 49, то доза должна быть не 20, а 15 миллиграммов один раз в сутки. Если ниже 30 мл в минуту назначать, мы этот препарат не должны. Ну и возникает вопрос, как часто пациент должен к нам приходить. МНО определять вроде бы не надо, значит ли это, что мы назначили один раз и больше можем его не видеть. Нет, Пациент должен к нам приходить, потому что мы должны его мониторировать, должны опрашивать. Сейчас вышли новые рекомендации, которые будут у нас утверждены, там перечень вопросов, которые мы должны задать. Ну и в том числе должны определить уровень клиренса креатинина. Если он на последнем визите был у нас от 30 до 49, мы должны назначить визит через квартал, а если выше 49, то должны назначить визит через 6 месяцев. Дальше вопрос. Контроль частоты сердечных сокращений. Готовим мы пациента к восстановлению ритма, либо мы оставляем постоянную форму, понимаем, что мы не сможем справиться, мы должны контролировать частоту. Сейчас существует такой подход. Это жесткий и мягкий контроль. Мягкий контроль, когда частота в покое ниже 110 ударов в минуту, при этом пациент себя достаточно комфортно чувствует. Считают, что так можно вести больного, но надо раз в полгода делать эхокардиографию. Если наметилась дилатация полостей, увеличение полостей, это неблагоприятный прогностический фактор, вот Юрий Николаевич сейчас об этом рассказывал, то мы должны перейти на более жесткий контроль. Жесткий контроль предусматривает частоту в покое ниже 80 и при умеренных нагрузках ниже 110 ударов в минуту. Но мы считаем все-таки вот у нас в клинике, что пациентов надо вести на вот этом жестком контроле, потому что на мягком, делая эхокардиографию раз в полгода, мы можем упустить тот момент, когда начнется дилетация полостей сердца. Для этого иногда достаточно и двух-трех месяцев. Поэтому мы придерживаемся все-таки вот этого жесткого контроля. Что для этого используется? Препараты первой линии, особенно у больных с сердечной недостаточностью, а большинство пациентов с фибрилляцией предсердия, оно имеет симптомы в той или иной степени выраженности сердечной недостаточности. Конечно, это бета-блокаторы. Дигоксин дается только при постоянной форме и только в комбинации с бета-блокаторами. Монотерапия никак не используется. Ну и кардарон при гемодинамической нестабильности. Говоря об бета-блокаторах в ритмологии, мы должны сказать, что их используется всего несколько молекул. Почему? Потому что только вот эти представленные молекулы, это пропронолол, еще первый, неселективный, корвидилол, конкор, бисопролол, метапролол и небиволол – они показали уменьшение внезапной ритмической смерти. Ну и вот это наши данные по э, работе с конкором. Я уже сказал, что мы у нас в клинике придерживаемся того, что надо жестко контролировать ритм. Частота должна быть меньше 80 ударов в минуту. И вот на фоне терапии конкором по данным холтеровского мониторирования, которое было проведено большой группе больных, вы видите, конкор эффективно позволяет контролировать частоту на ниже 80 ударов в минуту. Были попытки сравнивать конкор и, например, дигоксин. Вот эта работа докладывалась на одном из конгрессов. Вы видите, в покое дигоксин очень хорошо замедлялся с частотой сердечных сокращений. При нагрузке он абсолютно не работал. При нагрузке работала уже комбинация конкора и дигоксина. Или вообще бисопролол был лучше. Ну и мы должны помнить, что мы не можем сразу назначить целевую дозу. Вот это исследование ЦИБИС, в котором было показано влияние конкора на частоту внезапной ритмической смерти, а конкор это единственный из бета-блокаторов, по которому был отдельный мета-анализ, то есть был ЦИБИС-1, ЦИБИС-2 проведен, Единственный препарат, по которому был проведен метаанализ, и который показал влияние на уменьшение внезапной аритмической смерти, так вот, посмотрите, как тетровалась доза. То есть не сразу достигали целевой дозы, и достигли только 43% пациентов, это 10 мг в сутки. У остальных из-за брадикардии, из-за гипотензии все-таки тетрование было прекращено. И тетровать надо обязательно. Восстановление синусового ритма вот такой у нас такая дилемма, что лучше, оставить постоянную форму или все-таки восстановить ритм. Ну какие аргументы в пользу восстановления ритма? Если мы говорим о профилактике инсульта, конечно, это снижение смерти и снижение риска инсультов. Сейчас проводится регистр Гарфилд, сейчас уже пятая когорта набирается. Но вот по анализу первой когорты вы видите, что те пациенты, у кого ритм контролировали, это все больные с фибрилляцией предсердия, кому восстановили и кому его удерживали, синусовый ритм. У них, у них общая смерть в течение года была меньше на 28%, а частота инсультов снижалась, правда, смерть достоверна, инсульты недостоверны, но на 18%. Поэтому э, алгоритм по восстановлению ритма сейчас, ритма сейчас такой. Если есть гемодинамическая нестабильность, то, конечно, э, электрическая кардиоверсия. Если же пациент гемодинамически стабилен, то мы можем проводить плановую электрическую кардиоверсию или фармакологическую кардиоверсию. Но электрическая кардиоверсия проводится в клиниках, где есть соответствующее оборудование, соответствующее помещение и, главное, подготовленный персонал. В большинстве отделений проводится фармакологическая кардиоверсия и тут выбор такой, если пациент не тяжелый или средней тяжести, тут большой выбор, много не фликайнит, не ни ибутилит, ни вернокалант у нас не зарегистрированы, кроме пропофенона, но если тяжелое поражение или если эти все препараты неэффективны, то препарат золотого выбора, в общем-то, это кардарон. И у нас есть два внутривенных антиритмика для восстановления ритма. Это кардарон и это пропофенон. Но они разные, их не надо смешивать. Абсолютно разным пациентам они показаны. Вот такой вот алгоритм упрощенный можно предложить. Если пароксизм длится до одной недели, и у пациента нет выраженной органической патологии сердца, что это такое? У него нету Q-инфаркта в анамнезе, фракция выше 45, нету ГКМП, ДКМП, нету пороков сердца, ревматических протезированных или врожденных, то тогда мы можем использовать пропофенон. Если же уже прошло более 7 суток, или есть выраженная органическая патология сердца, вот то, о чем я перечислил, если гипертрофия есть левого желудочка, если одна из стеночек больше 14 мм, то, конечно, альтернатива кардорону не существует. И мы должны знать, спорили долго насчет суточной дозы, вот кто фотографирует, я не буду спешить переключать, Максимальная суммарная суточная доза при восстановлении ритма составляет 1800 мг. Контроль ритма после того, как мы восстановили, вот такой алгоритм сейчас есть. Если структурное заболевание минимальное или оно отсутствует, тут широкий выбор. Это иммультак, из того, что у нас зарегистрировано и пропофенон, саталол, и цезин. Если подтверждено структурное заболевание сердца, мы должны посмотреть, что же это заболевание. Если артериальная гипертензия и не выражена гипертрофия, то есть толщина стеночки ни одной, ни второй не выше, чем 14 мм, то тогда опять мультак, пропофенон, саталол, этоцизин, в резерве везде кардарон при сердеч при ишемической болезни сердца сердца сатолол и мультак потом кардарон при сердечной недостаточности альтернативы кардарону не существует его не существует и в Европе в Америке есть дофетилит у нас дофетилит ни у нас ни в одной из европейских стран не зарегистрирован у нас при сердечной недостаточности для постоянного приема для сохранения синусового ритма есть кардарон ну и вот что это? Мы боимся осложнений, да? мы должны сравнивать риски-пользы. Так вот, вы видите, что максимальное соотношение эффективности, то есть уменьшение риска и увеличение пользы по сравнению с другими препаратами наблюдается на кардороне. Ну и мы сегодня говорим об инсульте, у нас сегодня мультидисциплинарная проблема. Так вот, было проведено наблюдение более чем за 7,5 тысяч пациентов с вибрилляцией предсердий, которые принимали, часть принимала кардарон, часть нет. Так вот, риск инсульта у тех, кто принимал кардарон, был почти в два раза ниже, чем у тех, кто кардороном не лечился. Ну, что еще важно, что комбинация кардорона с дихоксином увеличивала риск инсульта. Ну, дихоксин, я уже сказал, рекомендован только при постоянной форме. И уже последнее, будем заканчивать. Последний раздел ⁇ это абстрим терапия Это терапия для лечения основного заболевания. Абстрим по-английски переводится как против течения основного заболевания. Пока э, минимальные структурные изменения мы можем гадать, можем ли мы предотвратить ремоделирование сердца. Но если выражена патология сердца, мы обязательно должны назначать ингибиторы АПФ, блокатор рецептора блокаторы рецептора антигензина, бета-блокаторы, конкора, о котором мы говорили, другие препараты. А потом вот этот алгоритм назначения наших препаратов для сохранения ритма. Юрий Николаевич говорил о том, что сегодня больной отличается очень большой коморбидностью. Это же свойственно и фибрилляции предсердия. Вот голубое поле – это те больные, которым мы ничего написать не можем, пишем миокардиофиброз, фактически это идиопатическая форма фибрилляции предсердия. А большинство больных, вот если мы возьмем вот эти два поля, оранжевое и розовое, это две трети, это 60%. 5% больных, у которых есть артериальная гипертензия. Это сейчас главный фактор риска возникновения фибрилляции предсердия. И сортаны, ингибиторы АПФ, о чем вот была предыдущая лекция профессора Сиренко. Вы видите, был проведен большой очень мета-анализ, большое количество пациентов было проанализировано. И оказалось, что все, что в левую сторону сдвигается, это все хорошо. Уменьшается риск развития фибрилляции предсердия. Выбирая ингибитор АПФ, мы понимаем, что надо, если назначать препарат, надо, чтобы он работал, надо, чтобы он был надежный. Так вот, работает не сам ингибитор, а его прилад, то есть его метаболит. Наиболее сильная задержка метаболита в плазме крови свойственна рамиприлату. И вот было исследование, хоп, классическое исследование, мы говорим сегодня об инсульте. Так вот, не только смерть и не только инфаркт, но инсульт максимально снижался у больных, которые принимали рамеприл по сравнению с плацебо. И мы работаем с тритацией. Вот это то левое предсердие, которое является прогностическим фактором риска развития ритми, о чем Юрий Николаевич говорил. Вы видите, что на фоне шестимесячной терапии, в общем-то, наблюдается такая положительная тенденция, положительное снижение этого показателя. И блокаторы рецептора ангиотензина. Огромный метаанализ, 91 тысяча пациентов. Вы видите, что риск фибрилляции предсердия уменьшался как первичный, так и вторичный. Первичный у кого еще не было, вторичный это для профилактики рецидивов в среднем на 25%, особенно выраженного у больных с артериальной гипертензией и с хронической сердечной недостаточностью. И вот это наши данные по влиянию апровеля, эрбисортана на нарушение ритма сердца, желудочковой и наджелудочковой. Это не антиаритмики, но свойственный ингибитором АПФ и блокатором рецептора ангиотензина такой эффект, который обусловлен прежде всего влиянием на внутрисердечную гемодинамику. Это то, для чего эти препараты придумывались, уменьшение пред- и постнагрузки, это обмен электролитов, мы знаем задержка калия, это снижение уровня симпатического влияния, это стабилизирующее влияние на внутриклеточные органеллы, они становятся более четкими, митохондрии, рибосомы, ну и данные, которые получены за рубежом на изолированном сердце животных, это собственно снижение повышенной эктопической активности миокарда. И в заключение хочу сказать, что фибрилляция предсердия остается одной из важных проблем. Сейчас готовятся новые рекомендации на следующем конгрессе кардиологии в сентябре 2016 года эти обновленные рекомендации должны появиться. Они будут базироваться на тех, на которых мы, по которым мы работаем сейчас. И э, задача таких конференций, в том числе как сегодняшняя, мультидисциплинарных, это осознание вот этих рекомендаций, которые есть и их использование. Я благодарю за внимание. Большое спасибо. Спасибо.